Ох, ё. Ветерочек, ветерок. Вот это не все. Тут мотор не нужен. Это трэш. Вот они, палочки. Обалдеть. Покатался, блин. Какая. Блин, как вот идти. Ох, как тут-то все перемешалось. Не клюет что-то. И здесь мелко, метров 2, наверное, глубина. Ладно. Видимо, вообще не видать нам хорошего клёва сазана. А довольствоваться малым — это несерьезно. Да, были мысли переехать. Но уже поздно. Тут нибудь какая-нибудь мелкая щука, которая везде в достатке. Вот он, окунярка. Ну ты хоть радуешь. Хоть ты радуешь меня. Так хоть понимаю, что хоть нахожусь в Астрахани, что рыба есть. Гуляй, дружок. Ракушка.
Ой, ядрёшкин матрешкин. В следующем году, наверное, ты кого-то порадуешь. Так, ладно. Надо уходить. Эвакуируемся отсюда. Плохое место. Рыба не клюет. Да, лотос уже отцвел. Кое-где еще встречаются цветочки. Доплыл до финальной точки, немножко там уже покидал, пока, к сожалению, без вариантов. В общем, глубины здесь неплохие. Сейчас отойду, буду вот какое-то бревнышко проплываю. Так. Травы уже очень много несется, мешает. Где-то остановиться, забросить ветерок и покидать немножко спиннинга. Там было местечко, где можно даже на берег выйти. Но если здесь уже сазанчика нет, то я уж не знаю. Здесь прям просто шикарное место. Я думаю, что здесь и глубина, а там развороты, омуты. Уже совсем низовье. Ребята, я думаю, что найдем. Осталось не так много времени на рыбалку, поэтому мы уже должны найти нашего золотого друга. Так. Последние штрихи перед забросом. Как обычно, снасть вся путается. Так, немножечко затянем.
Ну все, весь сазан наш. Ого, вот это глубина. Хрена тут глубины. Проехали. Конечно, одеты они по-серьезки. Наверное, пошли в море. Ну, а у меня все тихо. Не считая одна все-таки звоночков колокольчика. Вытащил фидер. В итоге зацеп. Благодаря китайскому производству удалось спасти снасть. Крючки разогнулись. Ну, продолжаем. Отрубил кончик. Запустил заново. Продолжаем. Попробуем. На хищника. Не, ну глубины тут смотрите, ну прям. Ё-моё. О! Вот так вот. Не успел забросить, уже есть. Вот даже так. Прям первый поклевка. Это сколько у меня? Не крупный, но прям мне вдруг стало интересно. Это окуняра. Так окуняра. Братан, ну я тебя даже выпустить не могу такого крупного-то. Я даже не знаю, что придумать. Поймал пока только одного окуня. Как бы рыбалка не идет. Все пока тоскливо и печально.
Карась, что ли? Карась. Фазан, большой фазан. Давай, давай. Поймал еще одного карасика. Что-то поклевочки пошли почаще. Угу. Карась опять. Что-то слабо. Это даже не карась. Это вот эта сопливая фигня. Ну здрасте. Ой, блин, тоска. Поклевка была хорошая, но там ничего нет. О, блин. Опять зацеп. Ну что, китайская промышленность на этот раз спасет? По-моему, спасла. Карпик. Ха. Вот это да. Это было неожиданно. Карпик это неожиданно. Ребят, вот такой вот карпик попался. Редкое явление. Да чтоб тебя. Кустера, ты не оборзела, а?
Опять густера, что ли? Карасера. Да не, ну там что-то прям с корягами совсем проблемы. То вот только от одной отцепился, словил другую. Что у меня тут с крючками? Вот один разогнул, хорошо. Так. Ну-кася, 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 ну-кася. Все равно не сазанья поклевка. Только что поймал сазана небольшого, но вроде бы камера сработала, вроде начала запись, а по факту она ее не начала. И процесс вываживания не запечатлелся. Сколько часов ждал этой поклевки. И тут выключил камеру и нате. Ну, ребят, ну закон подлости. Не, ну это что-то прям совсем малюсенькое. Ты, блин. Подруга, не охренела ли ты? Наверное, уже сидит. Карась, наверное. Какая-то мелочевка. Ух ты, нифига себе, мелочевочка.
не крупная, а прям хорошо повело. Так, тихо. Это карпик. Это карпик. Это карпик. О, какой. Вот такой вот. Не крупный, но красавец. Так, ну все, надо. Будем собираться. Дорога длинная. Так. Вот. Упаковываемся. Хреново сегодня улов. Так, все как-то ловилось очень печально. Вот такой вот уловчик. Вот. Самый крупненький, самый хорошенький. Это вот такой вот сазанчик. Ну, конька, наверное, надо отпустить. Он уже не пригодится. Ай, блин. Весь испачкался.